Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что за новость в ближайшее время стоит у вас на пороге. Ну, здесь кто-то может узнать о какой-то потере. Кто-то, может быть, узнает о смерти какой-то, потере чего-то. Здесь не трансформация, здесь именно смерть какого-то, может быть, знакомого, там, соседа, родственника. Здесь, к сожалению, вот такие новости. Но эта новость для вас как подарок. Потому что человек умер по суду богов. Судьба такая, он был за что-то наказан. Это человек, может быть, даже и близкий к вам. Близкий к вам в плане каких-то родственных, социальных связей. И это ведьма. Какая-то ведьма отправится на тот свет. Темная ведьма, черная ведьма, которая... И это мужчина, не ведьма, а ведьмак. Новость в том, что какой-то ведьмак, который долгое время качал вашу энергетику, из вашего